У меня есть такое ощущение постоянно, знаете, странное в том плане, я каждый день встречаюсь с международными наблюдателями, вот вчера их у меня было 22. Причем так, из НДИ, из АБСЕ, из других международных организаций. И каждый раз они едут в Донецк, а потом приезжают к нам, и мне нужно просто им объяснять, почему настолько кардинально отличная картина и вот люди просто приезжают, они даже не верят, почему в Днепропетровске так, а условно в 150 километрах происходят такие безобразия. Поэтому, что вам сказать, то есть, я как председатель оперативного штаба по проведению выборов, ну все у нас нормально. То есть мы готовились к этим выборам долго и в действительности проблемы были такие. Там не хватало огнетушителя, там неправильная была вывеска на избирательном участке, там лампочка не вкручена. Единственная проблема была, и вы, наверное, ее читали у меня на Фейсбуке, это когда коммунисты начали массово выходить из территориальных избирательных комиссий. Причем они начали нести фальшивые заявления, то есть условно 90 человек выходит, а заявления написаны от руки тремя-четырьмя почерками. Но мы кинули клич и волонтеры, люди, так сказать, неравнодушные, они все... В общем, заняли эти места. Более того, я скажу, сегодня я был на избирательном участке. И я был удивлен составу избирательной комиссии. Все люди до 35 лет. В основном люди все молодые, видно, что у них свет в глазах, для них это праздник. Поэтому я думаю, что мы выборы проведем на отлично и покажем всей Украине и высокую явку, и опять подтвердим о том, что Днепропетровщина ⁇ это флагман, это сердце Украины, это самый передовой регион, которым можно гордиться. Поэтому я даже не знаю, что вам сказать. То есть у нас все нормально, все под контролем и в режиме лайф, вы можете наблюдать за происходящими как бы событиями. Кроме того, в том числе мы оказали полное содействие четырем районам Донецкой области в проведении выборов. Давайте мы дождемся, как они там пройдут, я надеюсь, без эксцессов, потому что мы сделали организационную помощь и силовую, я имею в виду Красноармейский, Великоновоселовский, Александровский и Добропольский районы. После этого мы Дай Бог, все будет нормально. Я уверен, все пройдет нормально. Мы потом сможем обсудить. И я расскажу некоторые секреты. В действительности мы приложили все усилия и даже больше, чем, например, та же самая Донецкая областная государственная администрация. Почему они вели себя так, а мы иначе? Ну пусть нас рассудит история. Спасибо. Скажите, почему вы решили сделать вот такой вот праздник на Петро в день выбора? Ну, смотрите, вообще мы решили сделать этот праздник не именно в день выборов, а мы вообще стараемся делать нашим землякам праздник почти каждые выходные. То есть мы в том числе объявляли так называемую антидепрессивную программу, мы привлекаем художников, привлекаем различных исполнителей, музыкантов, которые играют на площадях. Вот можно даже увидеть у нас здесь два пианино, и знаете, все желающие могут приходить и поиграть, иногда даже начинаешь уставать. Сидишь в кабинете, а тебе все время играют, все время играют и играют. На самом деле люди соскучились по позитивным эмоциям, и мы стараемся им их давать. Выборы, это всегда у нас в стране был праздник. Знаете, еще при советской власти все приходили поговорить, там, скушать пирожок, выпить компот. Поэтому э, люди устали от войны, от горя, от выяснения отношений. И мы хотим им дать праздник искренне, совершенно от чистого сердца. Спасибо.